Здравствуйте, господа, с вами опять 5 на 5. Вот такой автомобиль к нам приехал на ремонт. Это F15 X5, дизель 3 литра с проблемой переднего редуктора. Сейчас мы будем автомобиль заводить и демонстрировать вам гул. Редуктор. Я надеюсь, было слышно. Сейчас будем сливать масло. Сливаем масло. Ну, опилки уже видны прямо на струе. Сейчас мы вам покажем уже на слите. Вот смотрите, разводы. Это значит, что редуктор действительно сломан. Сейчас будем снимать и разбирать. Берем редуктор F15. Редуктор вот здесь вот стоял. Редуктор был уже мененный. Вот тут обозначение с разборки, что 16 года. Вот даже пометка стоит желтой краской. Правда, уже подстерлась. Достаточно много времени уже прошло, то есть не вчера его поменяли. Сейчас попробуем покрутить так. Нет, так ничего особо не слышно. Будем сейчас разбирать его. Редуктор мы разобрали. Подшипники здесь абсолютно все целые. Повреждена главная пара. Не знаю, будет видно на видео, не видно. Повреждена из-за чего? Скорее всего, первый вариант: не меняли масло здесь никогда. Пробег редуктора этого 300+. Вот пытались бороться, смотрите, залили свежее масло, и оно немножко отмыло отложение. Вот здесь вот. Подшипники все абсолютно целые, а главная пара не выдержала такого, поскольку она нагружена больше, чем подшипники. Там получилась на ней выработка и звук. Но на видео, скорее всего, выработки не будет видно, потому что она достаточно минимальная. Но звук вы слышали. Поставили другой редуктор на автомобиль. Уже здесь все закрыли. Уже проверили, ничего не гудит. Будет ездить долго и счастливо.